Субтитры а а расскажите о странном инциденте, который предшествовал заседанию нашего фан-клуба. А, да, у нас произошло, как обычно, у нас каждая неделя предвыборной кампании партии «Удар» на левом берегу Киева имеет провокационные действия. Сегодня собралось большое количество наших фанатов, фанатов Виталия, спортсменов бывших. Все они собрались посмотреть прекрасные спортивные события, и за 10 минут до начала боя погасли все те телевизоры, абсолютно непонятные люди на крыше отключили телевизионные кабеля. И только благодаря сотрудникам службы обслуживания мы смогли вовремя за минуту до боя включить телевизоры. И все посмотрели долгожданный бой. Это сомнений не было изначально. Мы знали, что так будет. Наделись чуть-чуть позже, но Мало было. это Кличко. Виталик лучше. Вот так. Вот. Просто супер. Виталик, молодец. Главное всего победа наша. Ну и, блин. Все остальное прилагается. Блин. Супер. Победили, молодцы. За Кличко. Я считаю, что сегодняшний бой – это хороший знак. Победа Виталия а и для Украины, и для нас, его команды. Это большой стимул на ближайшие два месяца и на ближайшие четыре года минимум для того, чтобы серьезно бороться. Бороться за победу, за то, что все должно быть лучше, чем сейчас. Мы живем в свете, где каждый день нам говорят, что плохо, плохо, плохо. Цей негатив вже просто бридко слухати. І для нас надзвичайно важливі перемоги, перемоги, які показують, що ми нормальні люди, не тільки нормальні, у нас є видатні люди, і країна має бути видатною Ми горді за нашу Україну, горді за наших побідітелів. Помагають об'єднатися Інтегрування нації на даному етапі нашого насостроїтельства. Я думаю. очень важный момент. Такие моменты очень важные для жизни нашего общества. Лучше всех. Мы Украина, мы должны быть лучше. Поэтому нам важно побеждать. И Виталик это еще раз подтвердил, что мы лучше.